Я Черкащенко Елена Александровна, учусь в Полтавском национальном педагогическом университете. По специальности я биолог-психолог. Мое хобби – это танцы, занимаюсь ими с шести лет. Я очень сильно люблю рисовать, люблю заниматься вязанием. Почему я решила участвовать в конкурсе – это но я считаю, что это испытание, а испытание это неизбежное, они показывают то, кто ты есть на самом деле. Поэтому я и решила проверить свои возможности. Что бы я хотела изменить в своем родном городе? Очень бы хотела, чтобы люди в нашем родном городе были более добрее и счастливы, потому что я верю в настоящий в любовь, в добрых людей и в чудо. Поэтому для меня более моральные ценности, они более важны, чем разные материальные.